Ну, вы посмотрите только, какая красота, мама дорогая, с картошечкой. И курочка красавица, просто красавица, с чесночком. Посмотрите, у нас какой красивый солнечный день. Весна, что ли, началась настоящая, не знаю. А у нас как-то получается, что всю весну мы болеем с мужем по очереди. То он, то я, то он, то я, то никак не выкарабкаться из своих болячек, и сезонных, и хронических. И сейчас вот опять направляюсь в аптеку за лекарством для мужа. И тест ему куплю тоже, чтобы определиться, вирус, не вирус. Вроде бы болезнь не так уж тяжело протекает, но все равно чувствуешь себя каким-то слабым, разбитым. В общем-то, весна как бы и не радует. Ну а тут еще хотела тоже вот рассказать один сюжет из новостной ленты. Послушала и думаю, боже мой, получается просто какой-то театр абсурда. Вот, значит, передают: врачи и фармацевты Эстонии бьют тревогу. В продаже появилось лекарство для похудения, которое раньше выписывали врачи по назначению, а теперь оно продается в свободной продаже. Ну, показывают человека, специалиста, он объясняет, что вот на упаковке написано, что это пищевая добавка. На самом деле это самое что ни на есть лекарство, причем с очень серьезным действием. Оно вырабатывает какой-то фермент, который не дает расщепляться жиру в организме. И этот жир, он полностью из организма выводится. Ну и вот в этом, видимо, и заключается эффект похудения. То, что жир не откладывается. Ну, на самом деле, это процессы такие серьезные. И, как бы, может быть, даже какие-то наступить нарушения в организме, если вот так бесконтрольно его принимать, если он в свободной продаже. Ну и понятное дело, конечно, я тоже согласна, что если такие препараты, они раньше выписывались по рецепту, то, разумеется, они могли бы предназначаться для действительно людей, у которых может быть что-то с обменом веществ не то, может быть, у них там такая весовая категория, так скажем, человек под 200 килограммов, и уже в таком весе ему просто угрожает его здоровью, и действительно нужно прибегать уже к каким-то лекарствам, каким-то крайним мерам и прочее. Вот. Ну а если в свободной продаже, это же вот, боже мой, это же будет просто писк моды. Сейчас же все модели, которые гонятся за стандартом 90-60/90, они же просто кинутся скупать эти так называемые пищевые добавки и усиленно худеть к лету, и неизвестно, как это подорвет их здоровье. В общем-то, моя тоже такая позиция в этом плане. Ну, тут вот интересно тоже, я сейчас задаюсь другими вопросами. Ну, думаю, ну да, ну, врачи, они специалисты, фармацевты, они специалисты, и если они бьют тревогу, то а какие дальше действия? Просто бьют тревогу. Ну, это же вот такое решение пустить в свободную продажу. Это же принял не какой-то там неизвестный дед Пихто. Это же наверняка есть вполне официальное учреждение, которое
принимает такие решения, почему вам не обратиться к нему и не спросить, почему они это сделали. Ну да, вижу, что дальше по сюжету уже выступает представитель из департамента лекарств. Видимо, они регулируют эти процессы, что продавать по рецепту, а что свободно. Ну и вот она начинает объяснять, что ой, да ничего такого страшного, да если его правильно принимать, да вот если так, а не так, вот, то, в общем-то, ничего и не будет. Ну, а если какие-то побочные будут, то это может быть неконтролируемый, как-то она сказала, неконтролируемый процесс испражнения. Ну, я думаю, боже мой, но это если простым языком сказать, то начнешь принимать, и тебя просто-напросто понос смоет. Вот это твой будет эффект похудения. Но это вообще нормально или ненормально? В общем, крутилась, вертелась, юлила. И тоже вот у меня возникает вопрос. Нет, ну а спросить просто напрямую. Ну что ты стоишь, объясняешь все эти процессы, правильно, неправильно, вот надо правильно. А как, что, все люди знают, как правильно, что ли, если это все в свободной продаже? Просто напрямую задать вопрос, а зачем, с какой целью вы это сделали, почему вы пустили его в свободную продажу? Ну и вот маломальски человек с маломальским каким-то минимальным критическим мышлением и логическим мышлением, то сразу может задать этот вопрос, с какой целью, и будет искать для себя ответ. Вот я, например, нахожу такой ответ в этом во всем, что просто-напросто или идет сознательный подрыв здоровья населения, или просто идет лоббирование чьих-то интересов. А скорее всего, два в одном. Идет лоббирование чьих-то финансовых интересов, хочет кто-то, грубо говоря, на этом навариться хорошо. Вот. И несмотря на то, что это может принести ущерб здоровью человека. Вот как-то так. Это в моем понимании. Может быть, я ошибаюсь, но и другого объяснения я для себя не нахожу, почему это так делается. Ну и вот дальше, если развивать эту мысль, то возникает следующий вопрос. А как вообще можно простому человеку доверять тому же здравоохранению? Да и вообще, если идти еще дальше, как можно вообще государству в целом доверять? В общем, сплошные вопросы, которые остаются без ответа. А люди потом в итоге страдают, болеют, и никто за это не несет никакой ответственности. Вот к чему я все это подвела. Зашла в аптеку, и вот, пожалуйста, мои сегодняшние покупки на 32 евро. Цена здоровья. Вот здесь находятся лекарственные препараты, пробиотики. Хотела посмотреть сама цены и вам показать. Вот это все пробиотики. Цены разные. Не знаю, от чего зависит, или от фирмы, или от количества таблеток. Вот там внизу тоже пробиотики. Вот как-то так, вот такие цены. В общем-то, мне казалось, что намного дороже, но как бы можно купить и дешевле тоже. Тем более еще вот в данный момент, например, есть даже скидки. Вот это мой аптечный чек. Как я и сказала, я заплатила в аптеке 32 евро 56 центов. И половина от этой стоимости составляет вот эта штука под названием Хумер для гигиены носа. Вот такой баллончик объемом 150 миллилитров. Представляете, цена вопроса. И это всего лишь навсего морская водичка. Вот, полюбуйтесь. Здесь в чеке. Вот, Хумер, спрей для носа, сумма 15,50. Ничего себе. Прямо скажем, удовольствие не из дешевых.
Вот эта скромная в кавычках кучка – это мои рецептурные лекарства за 1 месяц от моих хронических заболеваний. И обходится мне эта могучая кучка, ну, скажем так, в 25-30 евро каждый месяц. И надо сказать, что это еще ведь не все, потому что если человек заболел, то ему приходится тратиться дополнительно на лекарства. Лекарства, как известно, очень дорогие. И я вот подумала, во сколько, в общем-то, может вылиться вся эта космическая сумма. Поэтому нужно очень разборчиво подходить к покупке лекарств. Ну вот на этот раз у меня наконец-то дошли руки до своей домашней аптечки. У меня под домашнюю аптечку выделен целый ящик из секции. И последнее время этот ящик был забит, ну, просто до отказа. Чего здесь только не было. И в основном, в общем-то, было все просроченное. Ну и, в общем, я навела порядок. И теперь, вот видите, у меня этот ящик полупустой оказался. Все остальное пошло на выброс. Ну, а осталось что? Вот здесь вот в этой сумочке перевязочные материалы. Там вата, бинт, всякие салфетки стерильные, ну и прочее в этом духе. Это то, что, ну, как бы не имеет срока годности. Здесь в этой коробке всякая мелочевка собрана, вот как вы видите. Лейкопластыри, и там звездочка китайская, беруши, градусники, пипетки там, ну и прочее в этом духе. Ну, а из медикаментов остались вот несколько видов таблеток таких общеходовых. Ибупрофен, парацетамол, от кашля, там мазь цинковая. В общем, все то осталось, что я покупала относительно недавно. Все же остальное полетело в помойку. И вот посмотрите, какой солидный пакет я собрала. Это все на выброс. Все на выброс. Сроки годности прошли. И вот вы посмотрите, здесь у меня, например, вот это активированный уголь. Он вообще не тронутый. И мне сначала казалось, что ну что с ним будет, с этим активированным углем. Но нет, он тоже имеет срок годности 2 года. Поэтому вот так вот все на выброс. И не он один, очень много таких лекарств, которые вообще даже не тронутые, ну или наполовину тронутые, и тоже уже по сроку годности нужно будет их выбрасывать. Ну, в общем, здесь много, наверное, таких лекарств у меня, которые мы когда-то в свое время привозили из России. Ну, это были те времена, когда часто туда ездили, можно было лекарства провозить через границу. В России лекарства были дешевле, чем у нас. Ну, вот мы и везли на всякий случай. Ну и такие случаи не представились, и теперь это все в пакете на выброс. Ну а утилизировать, если по правилам, то у нас нельзя выбрасывать просто в общий мусорный контейнер, а нужно принести в аптеку, отдать им, и они там своим способом утилизируют. Вот поэтому я и говорю, что лекарства очень дорогие, и чтобы такого не было, чтобы выбрасывать целыми пакетами потом, нужно, конечно, очень разборчиво подходить и к покупке лекарств, и к их приему. У нас сегодня ужин прямо-таки средиземноморский с морепродуктами. Вот вермишель. И открыли баночку мидии. Это мидии в соленой воде просто. Ну, вот так добавить. И все. И это вкусненько. Можно, в общем-то, в таком виде есть, но я добавлю майонеза. Мне больше нравится с майонезом. Вот так немножко. Ну, а на десерт у меня сегодня выбор. Поскольку я болящая, то я себя полюбила. И вот купила такие штучки. Значит, это
творожный десерт с шоколадом и со сливой. Вот так он выглядит. Пока открывать не буду, потому что я еще не определилась, что именно я буду. Второй десерт — это пудинг из камы и с апельсинем осига, с апельсиновым вареньем. Вот так выглядит. Что-то выберу одно из двух на сегодня. Ну или просто остановлюсь на глазурованном сырке традиционном. Он у меня с морожкой и с лимоном. Тоже, наверное, вкусно. Прямо даже и растерялась. Вот как я сегодня себя люблю.